Руслан, привет. Привет. Скажи, пожалуйста, вот я вижу, ты часто ходишь на большие семинары компании PBL Finance. Да. Расскажи немножко о себе и что это тебе дает? Ну, о себе, как бы я подчеркиваю постоянно новые знания какие-то, стараюсь как-то усовершенствоваться, ищу в себе постоянно какие-то недостатки и пытаюсь их улучшить. И как бы результат к этому потихоньку движусь вперед постоянно. Вот смотри, вот э, у нас есть многие консультанты, э, которые не понимают, что происходит на данных семинарах. Можешь как-то занести э, важность посещения что Что каждый Почему каждый месяц? Ну, каждый месяц как бы, появляется какая-то новая информация. Кто-то что-то новое подчеркивает для себя. И здесь постоянно выкладывают. То есть получается как бы коллективная работа. Постоянная коллективная работа где-то кто-то какие-то ноу-хау вводит, какие-то, возможно, изменения у нас происходят. И это все надо подчеркнуть. Меня зовут Лера, я FT2, я в компании уже полгода, за полгода не пропустила ни одного семинара. Поначалу ходила, потому что мне было очень интересно, вся информация была новая и поглощала ее с огромным количеством. потом, после ФКТ, после награждения лучших, когда я пообщалась с людьми из других, со львовской структуры, я узнала и поняла смысл нашей святой тройки ОФОБ. И первое там это семинар. И мне показали, почему это важно. Потому что ты всегда приходишь и ты вдохновляешься другими людьми. Ты берешь от них самое лучшее. Здесь у всех какая-то мотивация внутренняя, и она у всех прекрасная. И ты узнаешь что-то новое, ты смотришь на вещи под другим углом, и это дает огромнейший толчок и огромнейшую внутреннюю мотивацию, не только внешнюю. И даже А, я до Львова, потому что хочу узнать ещё, как у них там происходит, а сделать обмен опытом. А потому что нет ничего важнее, чем семинар. Первое всегда это семинар. Всем привет. Я Майя, в ОВБ я совсем недавно, всього один місяць, вже я в те движечка і дуже цьому тішусь. Великий семінар відвідую вже другий наступний другий місяць. До додатково ходжу також на тренінги. Хочу сказати, що це, це прекрасна можливість, і рекомендую всім її використовувати особисто для себе. По перше, це є можливість поспілкуватися з новими людьми, вийти зі своєї зони комфорту і досягати нових результатів. Меня зовут Татьяна Диалон, я мт 2 Хожу на большие семинары, потому что здесь очень интересно. Здесь я получаю много опыта, каждый раз слушая новую информацию от наших коллег, а также очень большую эмоциональную поддержку. Когда ты падаешь духом, всегда от своих неудач, всегда нужно приходить и заряжаться тем позитивом, который дают нам наши коллеги, которые уже успешные люди. А, ти ходиш на семінар постоянно По -постійно, і постійно, постійно. зарані а... я планую. Мене звати Яна, я едвічка в компанії, працюю більше пів року. Безпосередньо відвідую кожен семінар, який проходить кожного місяця. Не пропускаю ні одного семінару. Чому? Скажу першу причину: перш за все, я навчаюсь. друге, безпосередньо я працюю над собою. Четверта, те, що я веду, мені дають право вести семінар, і цим самим я підготуюся краще, розбираюся в тих чи інших темах і даю передаю свій досвід, свою практику новачкам. Дуже Рекомендую всеми эти семинары, воркшопы, и вот я опыт тут, потому что он тут бесценный. Ну, вот, батует еще такое мнение, что а, зачем ходить на эти семинары, ведь там одно и то же самое. Ты согласен с таким мнением? Да не, не согласен, как бы у нас постоянно получается семинары, как-то меняются, постоянно что-то новое вводят, как бы интересно, и этим надо постоянно пользоваться. Якщо сюди просто не ходить, ты как бы никакой нової інформації, ти для себе не почеркнеш і нічого нового не узнаєш. Я відчуваю внутрішню потребу того, що це що це дає мені, мені ріст, розвиток. Це це зміняє коло ну, оточення, яке по новому впливає на мене. І Я розумію, що за допомогою цього я зможу змінитися. На краще. Я не согласна с таким мнением. Даже если что-то повторяется, то ты в периоде своего обучения, в периоде своей работы все равно с этой информацией черпаешь что-то новое и слушаешь это совсем уже по-другому. Думаешь совсем по-другому. А как это влияет на твою карьеру? Влияет на мою карьеру? Ну, стремлюсь, постоянно улучшаю себя и расту вверх, поднимаюсь по чуть-чуть. Спасибо. Ну це звичайно безперечно. Це по-перше, це є ну це є зовнішня мотивація, але після, після відвідин саме таких семінарів я набираюся відразу великої впевненості, і я можу йти спілкуватися з, з, з різними людьми, з, з клієнтами і робити результати. Це відбувається просто нараз, вже буквально з, з наступного дня робочого, робочого тижня. Обучение повышает мой мое саморазвитие личностное саморазвитие. Mm -hmm. Это немаловажно для моей карьеры. Uh -huh. Спасибо. Я чем душа запустил, занимаюсь. Я рад с вами познакомиться Нет, на самом деле, я почему? Я почему? Саша, Саша, Продолжение следует...